стихотворение Матрёны Смирновой «Дуют холодные ветры». Дуют холодные ветры, грустную песню поют, сыплет березонька где-то лист на могилу твою. Пули, сраженной фашисткой, в землю навеки ты лег, самый родной, самый близкий, как же сейчас ты далек. Больше тебя я не встречу, только приснишься во сне, только мешок твой заплечный вижу на шумном шоссе. Сердце стареет без ласки, тяжко ему без тебя. Кто приголубит, согреет, кто пожалеет, любя? Скорбно стоят обелиски на перекрестке дорог. Самый родной, самый близкий, как же сейчас ты далек.